ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Alléluia, bonjour peuple de Dieu. En ce beau dimanche 21 août 2022, Добрый день, народ Божий, в это прекрасное воскресенье 21 августа 2022 года. merci d'être ici avec nous et à la maison. Спасибо, что вы здесь с нами и дома. Nous vous souhaitons au nom de Jésus-Christ la bienvenue. Мы говорим вам добро пожаловать. Аллилуйя, Господь. Хвала Тебе, Отец Небесный, за то, что Ты здесь. Господи, Ты видишь сердце каждого. Ты знаешь, что в наших сердцах, Господь. Я прошу Тебя, Господь, очисти наши сердца. Все, что не от Тебя, да будет удалено, Господь. Все, что не от Тебя, пусть не манит нас, Господи. Очисти, Господь, и благослови, Отец Небесный. Приходи Твое присутствие, чувствовать Тебя и понимать, что только Ты – ответ на все вопросы, только Ты есть исцеление от всех ран. Только в Твоем присутствии, Господь, есть наслаждение и радость, такой, какой, что не может дать ничто в этом мире, Господи, чего бы мы ни хотели, чего бы мы ни жаждали, Господь, но когда Ты рядом, Господи, разве может сравниться с чем-нибудь Твое присутствие, Господи? Ни с чем, потому что Твоя любовь, она переполняет настолько, что с ней нет сравнения. И тот, кто хотя бы однажды почувствовал ее, всю жизнь будет жаждать, всю жизнь ему будет что-то не так, потому что больше, чем Ты, больше, чем Твоя любовь, больше, чем Твое присутствие, не существует ничего, Господи. Помоги ходить и жить в этом присутствии, Господь, и чтобы суета не отвлекала ни направо, ни налево. Господи, прости, Отец, за то, что отвлекаюсь. Боже, ибо только в Тебе, Господь. И даже если я не такова, Ты таков всегда, Отец мой. Ты всегда приходишь навстречу, Ты всегда решаешь все, как заботливый Отец. Ты заменяешь все нужды. Просто прийти к Тебе, остановиться в этой жизни, просто остановиться, перестать бежать и прийти к Тебе. Спасибо Тебе, что Ты здесь. Спасибо, что Ты тот, который не судишь. И даже то, что нельзя сказать людям, всегда можно сказать Тебе, и Ты не отвернешься. Ты никогда не отвернешься. Ты выслушаешь, поймешь, поправишь с нежностью и подскажешь, как идти дальше. Спасибо Тебе, Господи. Спасибо, что Ты есть. Спасибо за то, что благословил меня обильно и даешь больше, то, чего не заслуживаю. Спасибо Тебе. Вся хвала Тебе, Господь. Вся хвала Тебе, Господь. Я была бы очень рада поделиться с вами сегодня. Je serais bien contente de partager avec vous aujourd'hui. Однажды Бог утешил меня. À un moment, Dieu m'a consolé Одним местом из Писания. avec un verset de la Bible. Я хотела с вами поделиться, может быть, кому-то это нужно будет сегодня. Je voudrais seulement partager avec vous, peut-être que ça va être important pour quelqu'un d'entre vous. Я даже уже не помню, какая у меня в этот момент была нужда, желание или проблема. Je ne sais même plus en ce temps-là quelle était ma situation, quel problème j'avais. Но какие бы потом в дальнейшем в жизни не были вопросы, проблемы или препятствия в моей жизни. Mais indépendamment de ça, même les problèmes que j'avais dans le futur, tout ce que j'avais comme situation, Я часто возвращаюсь к тому, что мне Бог показал тогда еще, больше 10 лет назад. je repars toujours en arrière pour voir ce que Dieu m'avait montré il y a de cela déjà 10 ans. Я хотела бы с вами вместе прочитать это послание от Луки, 18 глава,
35 стих. Et je voudrais partager avec vous le livre de Luc 18 et le verset 35. Ой. Это небольшая история, я прочту на русском, а потом, если возможно, мы прочтем на французском языке. Когда же проходил он, это Иисус, к Ерихону, один слепой сидел у дороги, прося милостыню. И, услышав, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое? Ему ответили, что Иисус Назарей идет. Тогда он закричал: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня». Шедшие же впереди заставляли его молчать, но он еще громче кричал: «Сын Давидов, помилуй меня». Иисус остановился, велел привести его к себе. И когда тот подошел к нему, спросил его: «Чего хочешь от меня?» Именно этот вопрос тогда Бог задал мне. Чего ты хочешь от меня? Je vais lire, c'est l'évangile de Luc, le chapitre 18, à partir du verset 35. Comme Jésus approchait de Jéricho, un aveugle était assis au bord du chemin et il mendiait. Entendant la foule passer, il demanda ce que c'était. On lui dit, c'est Jésus de Nazareth qui passe. Et il cria, Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Ceux qui marchaient devant le reprenaient pour le faire taire. Mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'étant arrêté, ordonna qu'on lui emmène. Et quand il se fut approché, il lui demanda, que veux-tu que je fasse? И тогда этот слепой ответил: Господи, чтобы мне прозреть. Et il répondit que je retrouve ma vue. Иисус сказал ему: прозри, вера твоя спасла тебя. Et Jésus lui dit, recouvre la vue, ta foi t'a sauvé. И в этот сложный момент моей жизни Бог спросил у меня: чего ты хочешь? Et il y a 10 ans de cela, dans une période très difficile de ma vie, Dieu m'avait posé la même question, qu'est-ce que tu veux? Я думаю, Боже, ну как ты меня спрашиваешь, чего ты хочешь? Ты видишь вообще, в какой проблеме я нахожусь. Я тебя молюсь о ней уже не первый раз, не первый год. Et je me suis dit, mais Seigneur, comment tu me poses une question pareille? Qu'est-ce que je veux? Tu connais mes problèmes, tu connais mes situations, surtout que je prie, ça fait un bon bout de temps déjà. Точно так же, как он, подойдя к слепому, ну, Бог, который спрашивает у слепого, чего ты хочешь от меня, немного странно. Ну, я же как бы, ты видишь, что он слепой? C'est la même chose, c'est comme si Dieu, il voit un aveugle qui s'approche de lui et il demande à l'aveugle, qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Mais c'est quand même étrange, tu vois que c'est un aveugle. И когда я поняла суть этого вопроса, обращенная ко мне, чего ты хочешь, Et quand j'ai compris vraiment la nature de cette question qui était adressée à moi, qu'est-ce que tu veux que je fasse? Бог как будто бы хотел мне сказать: ты понимаешь, что если ты получишь, что ты хочешь, твоя жизнь изменится. C'est comme si Dieu voulait me dire, est-ce que tu comprends que si tu recevais ce que tu veux, ta vie va changer? И в моей голове была как будто бы маленькая история и картинки. Et dans mon cerveau, il y avait comme des Petit cinéma. c'est comme un film qui passait, ouais, c'est comme un film qui passait et je voyais des images. Я видела этого слепого, который каждый день вставал. Et je me suis représenté, c'est comme si c'était aveugle, je le voyais comme si il se levait chaque jour. Он одевал специальную одежду, Il portait un habit spécial которая позволяла ему сидеть на том месте, где он сидел. et grâce à cet habit, il pouvait se mettre à une place bien concrète. Потому что у евреев, вот я где-то читала, значит, чтобы ты просил милостыню, и это было официально, тебе как бы давали специальную одежду, говорящую о том, что ты действительно нуждаешься в подаянии, и люди давали. Chez les Juifs, j'avais lu quelque part que quand tu étais aveugle et que tu avais vraiment besoin de l'aide, et tu avais un habit spécial qui t'avait été donné et tu te mettais à une place spéciale pour que les gens te voient et sachent que tu as vraiment besoin de recevoir de l'aide.
И этот слепой, он просыпался каждый день, он одевал эту одежду, он садился на свое место, Et и он cet просил. aveugle, il se levait chaque matin, il portait cet habit et il allait s'asseoir, se poster à une place spécifique pour demander. Ну, как любому человеку, наверное, его не устраивала его жизнь. Bien sûr que comme tout un chacun de nous, je pense que sa vie ne lui convenait pas, il n'était pas content de sa vie. Но у него было определенное, я не знаю, как это сказать по-русски, sécurité, определенная безопасность, определенная стабильность. Mais bien qu'il vivait comme ça, cette personne avait quand même une certaine sécurité parce qu'il avait quand même un petit minimum qu'il pouvait recevoir. Il savait que je vais quand même avoir ce petit minimum. Возможно, он знал, что во время праздника он будет получать больше. Peut-être qu'il savait que pendant les fêtes, on me donnait un peu plus. Он, мог немножко что-то планировать даже. Peut-être qu'il pouvait même planifier certaines choses. У него была своя жизнь. Она была сложной, но она была стабильной. Oui, ce mendiant avait sa vie qui était très difficile, mais plus ou moins qui était déjà stable. И теперь смотрите, что происходит, если он перестает быть слепым. Et représentez-vous, qu'est-ce qui va se passer si maintenant il n'est plus aveugle? Он больше не имеет права на эту одежду. Il n'a plus droit de porter cet habit. У него больше нет возможности сесть и получить свой минимум, который он гарантированно знал, что он будет иметь. Ce qui signifie qu'il n'a plus cet habit, donc il ne pourrait plus recevoir ce petit minimum qu'il savait qu'il devait déjà recevoir. Его жизнь изменилась. Мы не знаем, была ли у него профессия или нет. Nous ne sommes pas au courant s'il avait une profession ou bien non. Он увидел глазами мир, которого, может быть, он никогда не видел. Et avec ses yeux, il venait de découvrir un monde qu'il n'a jamais vu. И перед ним стали проблемы, с которыми он никогда в своей жизни не сталкивался. Et devant lui, il y avait maintenant des problèmes qu'il n'a jamais rencontrés de sa vie. Если раньше у него была единственная проблема – дойти до места, вернуться, поесть, завтра проснуться и опять вернуться на то же место. Si avant, le seul problème qu'il avait, c'était se lever, aller à sa place, là où il partait habituellement, recevoir quelque chose, repartir, manger. Теперь он не может жить больше так. Ему нужно бороться с этой жизнью. Maintenant, il ne pouvait plus vivre de la même manière, parce qu'il devait maintenant combattre pour vivre. Он должен работать, то, чего он никогда раньше не делал. Il devait peut-être travailler, ce qu'il n'a jamais fait. Может быть, ему придется учиться чему-то для того, чтобы жить, и, возможно, его жизнь станет сложнее, чем она была до этого. Peut-être qu'il doit étudier pour vivre autrement, et on ne sait pas, peut-être que sa vie va devenir encore plus difficile qu'auparavant. Возможно, ему придет однажды момент, когда он пожалеет о том, что он видит, потому что жизнь настолько сложна, что ему хочется закрыть глаза и вернуться на то же самое место. Peut-être qu'arrivera un moment où il va peut-être regretter. Ah, si je savais, j'aurais peut-être préféré que ma vie reste la même, parce que là, vraiment, avec ces difficultés-là, je ne sais pas où est-ce que je m'en vais. Поэтому я для себя поняла, что когда Бог у меня спросил, чего ты хочешь, Voilà pourquoi j'ai compris. Quand Dieu m'a dit, qu'est-ce que tu veux? я поняла, что Бог мне говорит, J'ai compris que Dieu me dit, ты должна понять, что если я избавлю тебя от чего-то, или если я тебе дам то, что ты просишь, tu dois comprendre que si je te donne ce que tu veux, ou bien si je te libère de là où tu étais sous l'emprise, с этим благословением или с этим освобождением avec cette liberté que tu vas avoir, приходит еще одна ответственность. mais avec ce que tu vas recevoir, avec cette délivrance, tu vas avoir des responsabilités. Ответственность и трудности определенные в жизни. Bien sûr, tu vas avoir des responsabilités et avec des difficultés que tu vas rencontrer qui sont liées à ces responsabilités. И я поняла, что это тоже есть аналогия с тем, когда Бог нас освобождает от греха, когда Он прощает наши грехи. J'ai compris, c'est aussi une analogie quand Dieu nous libère du péché et quand Dieu pardonne nos péchés. Мы больше не можем жить так, как мы жили раньше. Et on ne peut plus vivre comme on vivait auparavant. Даже если нам захочется закрыть глаза и вернуться на то же самое место. Même si on veut fermer les yeux et retourner comme on vivait auparavant, даже если ты попробуешь жить так один день или два, même si de toi-même tu vas essayer de vivre de la sorte 1, 2 jours,
ты больше не способен, потому что ты уже зрячий. Mais tu ne pourras plus le faire parce que tu es une autre personne. Tu n'es plus aveugle. Возможно, каждый из нас молится о чем-то или просил чего-то. Peut-être que chacun de nous prie pour quelque chose ou bien peut-être avait demandé quelque chose, avait une requête spéciale. И мы уже это получили. On a reçu ce qu'on a demandé. И нам тяжело. Mais on a toujours des difficultés. Но Бог рядом. Это все равно благословение. Mais Dieu est à côté. De toute façon, c'est une bénédiction qu'on a reçue. И Он будет каждую минуту с нами. Et il va être là avec nous chaque minute. И мы больше никогда не станем незрячими. Et plus jamais on ne sera plus aveugle. Около года назад мы ехали с мужем в Тура-Ривьер в машине вдвоем. Ça fait à peu près une année, on était avec mon mari, on allait 2-3 rivières ensemble. И мой муж спросил меня: Уля, у тебя есть какое-нибудь такое заветное желание? Et mon mari m'a demandé, Olga, est-ce que tu as un vœu à formuler? Un vœu, quelque chose que tu veux vraiment avoir? Я сказала: есть, но оно вообще неисполнимое. Это невозможно. J'ai dit oui, mais c'est irréalisable. То, что я хочу, чтобы моя семья была здесь со мной в Канаде. Ce que je veux, le souhait que j'ai, est que ma famille puisse être avec moi ici au Canada. Это невозможно. У меня нет денег, чтобы их парены, то есть взять под свое Mais cela est ответственность. impossible parce que je n'ai pas assez de ressources pour les parrainer. И мало того, у них нет большого желания приехать сюда и жить. Et en plus de ça, eux, ils n'ont pas ce désir, ils ne veulent pas bouger. И мой муж сказал: это желание, которое я исполнить, конечно, не могу. Et mon mari m'a dit, bon, écoute, ça vraiment, même si je t'aime bien là, mais ça, je ne peux pas faire. Je Это ne suis pas только к capable. Богу. C'est Dieu. Я сказала: Господи, ты знаешь все. Это такое желание, которое я даже произнести не могу, потому что я понимаю, что это нереально. Et j'ai dit, écoute, Dieu, tu sais, c'est un vœu, c'est un souhait que je ne peux même pas prononcer parce que je sais que vraiment c'est irréel. И я вам хочу сказать, что сейчас моя мама со мной. Et je vais vous dire que maintenant, ma mère est avec moi. И 9 сентября мой брат со своей семьей и с детьми приезжает. Et le 9 septembre, mon frère avec sa famille vont venir également. И я надеюсь, что мой папа приедет зимой. Et je continue à croire qu'en hiver, mon papa va venir, mon père viendra lui aussi. Он еще не знает об этом. Il n'est pas encore au courant de ça. И просто я вам хочу сказать, что Бог видит то, что у нас глубоко-глубоко в сердце, и то, что нам кажется нереальным. Je vais seulement dire que Dieu voit ce qu'on a vraiment au fin fond de nous, même si ça nous semble irréel. И больше, я вам хочу сказать, что я как тот слепой боюсь теперь, как же это теперь будет. Et maintenant encore, le pire, moi c'est comme cet aveugle là, maintenant j'ai peur, mais comment on va maintenant vivre? Я понимаю, какая ответственность на меня теперь Je ложится. comprends que c'est vraiment une responsabilité, une grosse responsabilité qui repose sur moi. И я понимаю все трудности и препятствия, которые могут у меня быть. Je comprends toutes les difficultés, les embûches que je peux avoir. Но я понимаю, что это желание вложил сам Бог в мое сердце. Mais je comprends aussi que c'est vraiment ce souhait-là, c'est Dieu qui avait mis ça en moi. Поэтому не бойтесь говорить Ему то, что у вас там далеко в сердце и кажется нереальным. Voilà pourquoi il ne faut jamais avoir peur de dire à Dieu ce que vous avez vraiment, ce que vous ressentez au fin fond de vous, même si c'est irréel pour vous. Для Него нет невозможного ничего. Pour lui, il n'y a rien d'impossible. Аминь. Amen. Спасибо. Gloire à Dieu. Wow! Alléluia. Alléluia. Merci, ma femme. Oui, c'est ma femme, je suis chanceux, hein? Spasiba moje žene, da ita moja žena, ja šťastlivý. Wow! Ça me fait penser à le sujet d'aujourd'hui. Это меня приводит к сегодняшней теме. Aujourd'hui, nous allons parler de prédestination. А сегодня мы будем говорить о предназначении. Le Seigneur sait d'avance avec l'aveugle qu'est-ce qu'il voulait. И Господь знал заранее, точно как и с этим слепым, то, что Он хотел. Mais il lui a quand même demandé. Но все же Он у него спросил. Comme nous allons voir
aujourd'hui, le Seigneur Jésus aime beaucoup le libre arbitre. И même chose, on va точно мы сегодня будем видеть, что Господь Иисус очень любит разруливать такие La ситуации. liberté de choisir. Ouais. Он любит, когда у нас есть выбор, свобода выбора. C'est un sujet quand même assez difficile. Ça fait quelques années déjà que le Seigneur Jésus-Christ est monté sur la croix. Это, конечно, тема немножко сложная, потому что уже много времени, как наш Господь Иисус пошел на крест. Et malgré tout ce nombre d'années, il y a encore beaucoup de conflits dans la théologie présentement. Несмотря на столько времени, которое прошло, столетия прошли, все равно в богословии есть различные течения все равно. La prédestination a toujours été quelque chose que j'ai toujours été curieux et j'ai toujours été attiré par ça. Предназначение – это всегда такая тема, которая меня всегда привлекала. Это все такое интересное. Cette curiosité-là m'a amené à étudier la prédestination pour bien la comprendre. И именно это мое желание, не желание, но curiosité. Le désir de connaître. То, что я очень хотел знать, это заставило меня углубиться в эту тему, больше изучить эту тему. Si aujourd'hui, je vais vous donner ma conviction, celle que Dieu m'a donnée, et si cela ne convient pas à vos convictions à vous, Если сегодня я поделюсь тем, как я вижу на эту тему, как Бог мне лично открыл эту тему, возможно, не будет совпадать с тем, как вы думаете. étant donné l'importance de la prédestination dans la Bible et dans votre salut, И учитывая важность предназначения в процессе спасения в Библии и также в процессе вашего спасения, il va être très important aujourd'hui de commencer votre réflexion et d'avoir pour vous-même une conviction qui vous vient de Dieu sur la поэтому prédestination. это будет важно для вас начинать эту тему изучать, углубиться, чтобы иметь, представлять себе, иметь свое точное, конкретное мнение по этой теме. Bon, est-ce que la prédestination est importante? Oui, très certainement. А предназначение, она важна или нет? Да, скорее всего. Elle touche la souveraineté de Dieu, le libre arbitre et le salut en Jésus-Christ. Оно, предназначение, она касается Elle permet de comprendre la liberté de она choisir, позволяет нам увидеть, иметь свободу выбора, также помогает нам понимать, что Бог, Он суверен. la toute-puissance de Dieu Он суверен, да? Он суверен, да. et le salut en Jésus-Christ. И также спасение через Иисуса Христа. La prédestination se retrouve partout dans la Bible. Предназначение находится везде в Библии. On entend rarement, par exemple, les chrétiens en parler, étant donné qu'il peut y avoir conflit. Мы это часто не слышим между христианами, так как это такая тема, которая не имеет одинаковое мнение у всех. Mon but aujourd'hui est de vous éclairer sur ce que Dieu m'a éclairé. Цель моя сегодня это вам просто осветить эту тему, так как Бог просветил ее в моей жизни. Bon, si vous me permettez, on va commencer par des choses faciles, des choses que vous connaissez déjà, mais des points importants. Если вы позволите, мы начнем с самого простого, который, скорее всего, вы уже знаете, но который я считаю еще очень важный. Premièrement, Dieu est souverain, la parole est la vérité, et Dieu n'est pas soumis au temps. Прежде всего, Бог суверенный. И второй, слово это истина. И третий, Бог вне времени, то есть Он находится вне пространства. Vous savez que tout cela est dans la parole, mais étant donné que je n'aime pas parler dans le vide, je vais utiliser des versets. Вы знаете, что все это написано в Библии, но так как я не хочу просто впустую говорить, я буду использовать Библию. Dieu est souverain. Бог суверенный. J'ai deux versets ici, mais il y en a plusieurs dans la У parole. меня есть, я взял 2 стиха, но их очень много в Библии. En français, c'est le psaume 47, 9. Pour vous, c'est 46, 10. А это будет Псалом 46, 10 стих. Псалом 46, 10. Les princes des peuples s'unissent au peuple de Dieu d'Abraham, car les puissants de la terre appartiennent à Dieu. Il est souverainement élevé. Князья народов собрались к народу Бога Авраамова,
Ибо щити земли Божьей он превознесен над ними. Другими словами, на французском, он суверенен. Maintenant, Isaïe 9, 5 à 6. Исайя 9, 5, 6. Isaïe 9, 5 à 6. Исайя 9, 5, 6. En effet, un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la souveraineté reposera sur son épaule. On l'appellera merveilleux conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix. Étendre la souveraineté, donner une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et pour toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel, le Maître de l'univers. Читаю Исайя 9 с 5 стиха. С 6 стиха. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на рамен его. И нарекут имя ему чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида и царству его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Саваофа сделает это. Il y a plusieurs autres versets, mais je pense que ces deux-là sont convaincants. Есть множество стихов, но эти два, я думаю, достаточно убедительны. Maintenant, la parole de Dieu est la vérité. Теперь второй пункт, что я обозначил. Слово Божие – это истина. Jean 1,14. Евангелие от Иоанна, 1 главу, стих 14. Et la parole s'est faite homme, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. И слово стало плотью и обитало среди нас полной истины, полной благодати истины. Jean 17, 17. Иоанна 17, 17. Consacre-les par ta vérité, ta parole est la vérité. Освяти их истиною Твоею, Слово Твое истина. Pour ceux qui parlent français, psaume 119, 160. Для тех, которые говорят на русском языке, Псалом 119, 160. En russe. En russe, c'est psaume 118, 160. На русском Псалом 118, 160. Règle générale, dans les psaumes, c'est un de moins. Обычно в псалмах на русском языке всегда на псалом меньше. Verset 160. То есть на русском языке это будет Псалом 118, 118, 160. 160. Это будет 118, 160. Le fondement de ta parole, c'est la vérité, et toutes tes justes sentences sont éternelles. Основание Слова Твоего истина, и вечен всякий суд правды Твоей. Ce qui se trouve dans la parole de Dieu est la vérité. То, что находится в Слове Божьем, является истиной. C'est pour ça que ceux qui enseignent doivent utiliser la parole de Dieu. Вот почему те, которые учат, должны учить Слову Божьему. Maintenant, Dieu n'est pas soumis au temps. И третье, Бог не подвержен временным ограничениям. Psaume 90, 4, pour vous, c'est 89, 5. Psaume 89, Псалом 5. 89, 5. Car 1000 ans sont à tes yeux comme la journée d'hier. Elles passent comme le quart de la nuit. Ибо пред очами Твоими 1000 лет, как день вчерашний, когда он прошел, и как стража в ночи. On voit sensiblement la même chose dans 2 Pierre 3. Мы видим приблизительно то же самое во 2 Петре, 2 Pierre 3, 3 глава, versets 8 et 9. стихи 8 и 9. Mais s'il y a une chose, bien-aimée, que vous ne devez pas oublier, c'est qu'aux yeux du Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans comme une journée. Одно то же
Одно, то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как 1000 лет, и 1000 лет, как один день. Je sais déjà que vous savez tous ces principes-là, vous connaissez Dieu. Я знаю, что вы в курсе всего, что я сейчас прочитал. Вы знаете Бога. Mais je n'aime pas beaucoup parler selon ma seule volonté. J'aime avoir des versets. Я не люблю говорить просто по моей воле, я люблю иметь конкретные стихи из Библии. Si la prédication de la prédestination est si importante, comment ça se fait qu'on n'en entend pas souvent parler? Если проповедь о предназначении такая важная, почему мы так часто не слышим проповедь на эту тему? Plusieurs chrétiens, au cours des dernières années, des dernières centaines d'années, ont trébuché sur cette question. И это стало камнем преткновения многих верующих за последние столетия. Nous allons voir en premier une courte historique de ce qui s'est passé au point de vue humain. Мы прежде всего с вами посмотрим немного так просто как бы такой историю того, что произошло с точки зрения просто людей, просто так. Donc nous allons commencer par ce que l'homme pense de la prédestination. Ensuite, nous allons nous diriger vers ce que Dieu pense de la Мы сначала prédestination. начнем с тем, что человек думает о предназначении, и потом мы придем посплавно к тому, что же Бог сам думает о предназначении. Si vous me permettez, je vais lire un peu. Если вы позволите, я немножко прочту. La prédestination a toujours été un terme important pour la théologie, mais difficile, puisqu'elle oppose certaines idées et certains versets ensemble. Предназначение всегда будет такая сложная тема в теологии. Она интересная тема, привлекательная, но сложная, потому что она противопоставляет разных стихов даже из Библии. Oui. Certains versets l'un contre l'autre. Некоторые стихи из Библии, на первый взгляд, как бы они противоречат других. De façon universelle, elle oppose la souveraineté de Dieu avec le libre arbitre de l'homme. И с точки зрения, так скажем, в общем смысле, она как бы противопоставляет свободный выбор человека и то, что Бог суверен и все делает. Dans l'histoire de l'homme, ce thème a souvent causé des conflits, mais c'est avec Jean Calvin que les différences se sont accentuées. Эта тема, конечно, всегда поднимала множество проблем, но это уже с приходом Иоанна Кальвина, именно это был богослов немецкий, эта ситуация немножко еще усилилась. À l'époque, au 16e siècle, В 17 веке à l'époque, l'Église catholique du temps s'éloigne de plus en plus de la Bible, disant que ce sont les œuvres qui mènent au salut. в то время католицизм или же католическая церковь, они больше и больше отходили от Бога, утверждая, что для человека важно просто именно дела. Jean Calvin, voyant cela, il réagit fortement. Иоанн Кальвин, видя это, сильно отреагировал. Il réagit donc et écrit une confession de foi durant la première synode des Églises réformées à Paris. И он написал такой текст во время первого как бы собора, который был во Франции, в Париже. Une assemblée de... Собор. Ah, ça, c'est en 1559. И в 1559 году. Ce n'est qu'après la mort de Jean Calvin que le calvinisme, comme on le connaît, prend son ampleur en Europe. Это только после смерти Кальвина мы видим, что теперь до наших дней кальвинизм, то есть его течение, взяло такой, стало сильно распространяться. Étant donné que l'Église a utilisé pendant des années cette doctrine-là que les œuvres menaient au salut, Учитывая, что церковь, то есть католическая церковь, долгое время учила, что именно для спасения нужны дела, étant donné qu'elle s'est servie de cette doctrine-là pour se servir des gens et asseoir sa domination sur eux, то есть церковь, используя этот лозунг для того, чтобы доминировать над людьми и чтобы насаждать свое учение, on peut comprendre qu'il y a eu un certain ressentiment envers l'Église et envers Dieu de la part du bon peuple. и мы можем увидеть, что
люди имели как бы свою, так скажем, свое мнение по отношению к Богу и по отношению к церкви. Le fait que Jean Calvin ait réagi aussi fortement explique aussi cette frustration. Il faisait partie, lui aussi, du peuple. И так как Кальвин, он тоже был часть народа, так как он тоже отреагировал против этого течения, о том, что нужно только делать, то тот факт, что он отреагировал, показывает настроение населения или же народа. C'est la raison pour laquelle des gens ont accepté avec joie le calvinisme. Вот почему люди с радостью приняли кальвинизм. Ils ne savaient pas qu'ils changeaient un monstre pour un autre. Они только не понимали, что они поменяли одного дьявола еще на худший демон. Mais souvent, ça prend une idée extrême pour en combattre une autre. Обычно, знаете, нужно такой радикальную мысль, чтобы выгнать еще другую радикальную мысль. Mais qu'est-ce que le calvinisme? Но что же такое кальвинизм? C'est une doctrine qui place la souveraineté de Dieu au-dessus de tout. Это доктрина, которая ставит суверенность Господа над всем. Il est le maître absolu et tout-puissant de toute la création. Бог, Он всемогущий, всесильный над вселенной. De toute la création et de toutes les personnes qui s'y trouvent. И над творением, конечно же, и над всеми людьми, которых Он сотворил. Toutes nos destinées sont dans sa main et ne peuvent pas être changées. Все наши судьбы уже в Его руках, и ничто не может поменяться. Le salut vient uniquement de Dieu et puisqu'il en est le seul responsable, l'homme n'a rien à faire. Спасение приходит от Бога только, и так как Бог суверенный и ответственный за спасение, поэтому от человека ничего не надо. Le salut appartient à Dieu, donc l'homme n'a rien à faire pour l'avoir. Спасение принадлежит Богу, поэтому человек в этом никакой роли не играет. Le salut qu'on connaît dans la Bible, qui est conditionnel à l'acceptation du Seigneur Jésus-Christ, n'est pas ici. То спасение, которое мы с вами читаем в Библии сейчас, когда мы видим, что для спасения нужно принимать Христа, но это не то спасение, о котором здесь говорит Кальвин. Ce n'est plus un salut qui est conditionnel, mais programmé. Это уже не спасение, которое под условием принятия Христа, но это такое спасение, которое уже Богом запрограммировано. Il choisit des personnes pour le salut et il choisit des personnes pour la damnation. Он выбирает сам людей, которые могут спастись, и он сам выбирает те, которые на вечную погибель. Tout cela est décidé à l'avance selon son bon vouloir et rien ne change. Все это заранее Богом решено. Он делает, когда он хочет, как он хочет. Bon, je vais peut-être dire des choses qui vont vous choquer maintenant, mais Все, restez что он avec говорил, moi, s'il vous plaît. это есть кальвинизм. Вот, именно Кальвин так учит. Frère, est-ce que Dieu est souverain? Теперь у меня будут вопросы к вам. Только сначала послушайте, потом скажите, братья мои, Бог суверенный, да или нет? Da. Oui, tout à fait. Да, конечно же. Selon la Bible, est-ce que Dieu choisit ses élus et choisit ceux qui périssent? Согласно Библии, Бог выбирает ли тех, которые спасутся, и выбирает те, которые не спасутся? Oui. Да. Я перевожу. Да. Est-ce que tout est décidé d'avance? Все, неужели все решено заранее Богом? Oui. Да. Est-ce que le calvinisme, toutes les doctrines et pensées qui sont associées à ce que je viens de dire sont vraies? Все, что я только что я сказал, они правда или нет? Non. Нет. Souvenez-vous, les meilleurs mensonges ont 99% de vérité. Помните, настоящая ложь имеет всегда 90% истины. Satan connaît très bien ce principe. И сатана очень хорошо знает этот принцип. Que ce soit avec Adam et Ève ou avec nous à tous les jours, Это может быть и с Адамом и Евой, или с нами каждый день. Satan se sert de la parole pour nous tromper. Сатана, он берет слово, чтобы обмануть нас. Ne l'a-t-il pas fait avec Jésus-Christ? Не сделал ли он это со Христом? Satan a eu assez de front pour, je ne sais pas comment dire ça, là, mais c'est québécois,
eu assez de front pour affronter Jésus-Christ et utiliser la parole contre lui. Usatani hawatali naglas prosta priti ka Kristu i papeta sevo abanut slovom je. Wow, il faut le faire. Wow, na tukataku naglas ime tukada duma sitakuwa nada. Alors c'est sûr qu'il va faire ça avec vous. Конечно, он это сделать с вами. Il y a une chose qu'il faut comprendre dans la parole de Dieu. Есть одну вещь, которую нужно понимать в Слове Божьем. Il y a beaucoup de versets, il y a beaucoup de pages. Есть много стихов, конечно, очень много страниц. N'importe qui peut enlever des versets de ces pages et vouloir dire quelque chose avec. И любой человек может некоторые стихи отвергнуть и некоторые взять и вам что говорит. On peut même prendre des versets et les contredire avec d'autres. Можно даже взять какие-то стихи и просто противопоставлять их другими стихами из Библии. Il y a même des endroits dans la parole de Dieu où Colin de Bin, ça ressemble un petit peu à ça. Есть даже такие стихи в Библии, где, Боже мой, не дай Бог, что там творится, они фактически так и есть. Mais la parole est la vérité. Но вместе с этим слово – это истина. La parole ne peut se contredire. Слово не может противоречить сам себе. On ne peut pas utiliser des versets contre un autre. Мы не можем использовать стихи из Библии против других стихов из Библии. De faire ça, c'est de prendre un poisson dans l'océan et de dire tous les poissons dans l'océan ressemblent à ça. Поступать так – это то же самое взять какую-то рыбку, достать рыбу из океана и сказать, вот все рыбы в океанах вот похожи на эту рыбу. Si vous n'êtes pas biologiste, n'écrivez pas de livre sur la biologie. Если вы не биолог, не пытайтесь писать книги о биологии. La façon de lire la parole de Dieu, c'est d'avoir la pensée de Dieu. Как нужно читать Библию? Чтобы читать Слово Божье, нужно иметь мысли Божьи, Божий подход. Frères, vous avez reçu lors du salut un cadeau fantastique. Дорогие братья и сестры, во время спасения вы приняли потрясающий подарок. Le Saint-Esprit. Дух Святой. Il est à l'intérieur de vous. Он внутри вас. C'est lui, votre enseignant. Он ваш учитель. C'est Jésus-Christ, votre enseignant. Это Иисус Христос ваш учитель. Ce n'est pas moi. Не я. Ce n'est pas ceux qui sont ici. Это не те, которые здесь. C'est le Saint-Esprit. Это Дух Святой. Et c'est pour ça qu'au début, je vous ai dit, il est très important que vous mettiez vos efforts à essayer de comprendre la prédestination et que Dieu vous éclaire. Вот почему я сделал большое ударение в начале, чтобы вы прилагали усилия, чтобы понимать эту тему предназначения, чтобы Бог, Он просветил вас. Presque dans tous les livres de la parole de Dieu, on parle de prédestination. Почти что в каждой книге из Библии говорят, есть как бы так или иначе указание о предназначении. On ne peut pas sauter par-dessus. Мы не можем перепрыгнуть эту тему. On ne peut pas l'ignorer parce qu'on ne sait pas à quoi ça ressemble. Мы не можем взять вид, что эту тему не существует, типа, что я не знаю, и такого нет. On ne peut pas en parler parce qu'on n'a pas de conviction. Мы не можем говорить об этом, если мы не имеем свои точку зрения. Dieu ne dit pas « je préfère que vous ayez des convictions Бог не говорит, я предпочитаю, чтобы вы имели какие-то убеждения свои. ». Non. Нет. Dieu dit « je veux que vous ayez des convictions Бог говорит, я хотел бы, чтобы у вас была своя точка зрения, убеждения. ». Dieu dit « je veux que ce que je te dis est tellement fort que tu fondes ta foi et ta vie là-dessus. » Бог говорит, я настолько хочу, чтобы вы понимали то, что я вам говорю. Насколько я хочу это, настолько, что ты сможешь строить свою веру на то, что ты понял. Je ne veux pas que tu ailles à gauche ou à droite. Я не хочу, чтобы ты шел то направо, то налево. Je ne veux pas que tu sois balancé par le vent. Я не хочу, чтобы ты был развиваемый, как ветром. Je veux que tu saches ce que j'ai à te dire. Я хотел бы, чтобы ты знал то, что я имею сказать тебе. Bon, maintenant nous avons vu un peu d'histoire. Хорошо, мы сейчас немножко историю посмотрели. Nous avons vu la part du diable, maintenant nous allons voir la part de Dieu. Мы посмотрели то, что дьявол предлагал. Теперь мы посмотрим то, что Бог говорит. Il y a vraiment beaucoup de versets, je vais n'en donner que quelques-uns, mais quand même assez pour que vous compreniez que la prédestination se retrouve dans beaucoup de livres. Есть много стихов, но их очень много, но я вам все-таки дам некоторых, чтобы вы поняли, что эта тема очень важна, очень важна.
Bon, là, ça va être le début du marathon pour mon traducteur. Хорошо, это сейчас мы начинаем марафон для моего переводчика. 1 Pierre 1. 1 Петра 1. 1 Pierre 1, versets 1 et 2. 1 Петра 1, 1, 2. À vous qui avez été choisis conformément à la préscience de Dieu, le Père, et conduits à la sainteté par l'Esprit, afin de devenir obéissants et d'être purifiés par le sang de Jésus-Christ. Петр, апостол Иисуса Христа и так далее, второй стих. Избранным по предварению Бога Отца при освящении от Духа к послушанию и окроплению кровью Иисуса Христа. À vous qui avez été choisis. Acte 13, 48. Вам, которые избранным. Теперь мы читаем Деяния апостолов 13. Acte 13, verset 48. 4-8. Деяния апостолов 13, 4-8. C'était possible. Essayez de retenir ça. 4-8. Les non-juifs, ça c'est nous, se réjouissaient en entendant cela. Ils célébraient la parole du Seigneur et tous ceux qui étaient destinés à la vie éternelle crurent. C'est acte. Acte 13, Oui. 48. 48, ok. Oui. Les non-juifs se réjouissaient en entendant cela. Ils célébraient la parole du Seigneur et tous ceux qui étaient destinés à la vie éternelle crurent. Когда же собрание было 48, язычники, слыша это, радовались и прославляли Слово Господне, и уверовали все, которые были предустановлены к вечной жизни. Acte 2, 23. Деяние 2, 23. Acte 2, 23. 2, 23. Cet homme, et là, il parle du Seigneur Jésus, cet homme vous a été livré suivant le projet défini et la préséance de Dieu. Vous l'avez arrêté, vous l'avez fait mourir sur une croix par l'intermédiaire d'hommes impies. Этого, то есть Иисус Христос, Иисуса Христа, по определенному совету и предвидению Божию преданного вы взяли и пригвоздивши руками беззаконных убили. Selon le projet défini de Dieu. По предвидению Божию. 1 Thessaloniciens 1,4. 1 Фессалоникийцам 1:4. Nous savons, frères et sœurs aimés de Dieu, qu'il vous a choisis. Зная избрание ваше, возлюбленные Богом братья. 2 Thessaloniciens 2,13. 2 Фессалоникийцам 2:13. 2 Thessaloniciens 2, verset 13. Quant à nous, frères et sœurs bien-aimés du Seigneur, nous devons constamment dire à Dieu toute notre reconnaissance à votre sujet, parce que Dieu vous a choisi dès le commencement pour le salut, par la sainteté que procure l'Esprit et par la foi en la vérité. Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, возлюбленные Господом братья, что Бог от начала через освящение Духа и веру истине избрал вас к спасению, к которому и призвал вас. Marc 13:20. Марка 13:20. Marc 13:20. Марка 13:20. Et si le Seigneur n'avait pas abrégé ces jours, personne ne serait sauvé. Mais il les a abrégés à cause des élus, de ceux qu'il a choisis. И если бы Господь не сократил тех дней, то не спаслась бы никакая плоть. Но ради избранных, которых Он избрал, сократил те дни. Colossiens 3:12. Колоссянам 3:12. Colossiens 3:12. Колоссянам 3:12. Ainsi donc,
en tant qu'être choisi par Dieu. Saints et bien-aimés, revêtez-vous de sentiments de compassion, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Итак, облекитесь, как избранные Божьи, святые и возлюбленные в милосердии, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение. Je vais finir avec un verset qui est très important pour la Я suite des закончу choses. одним стихом, который очень важен для того, что я буду дальше говорить. Je considère que les textes très importants et qui parlent beaucoup de prédestination sont Éphésiens 1, 4 à 5 et Romains 8, 28 à 30. Je vais répéter. Я считаю, что стихи из Библии, которые очень важны для предназначения, это в книге Ефесянам, Éphésiens 1, 4 à 5 первая глава стихи 5, Ефесянам первую главу, 4 и 5 стихи, et Romains 8, 28 à 30. и послание к Римлянам 8 главу, 28 по 30 стихи. Mais ça va être vos devoirs à la maison. Это вы там дома сами прочтете. Il y a beaucoup de choses à faire, j'ai beaucoup de matériel, le temps file vite. Есть много что можно говорить, есть много, у меня очень много материала, но время идет. Mais il y a quelque chose pour la suite que j'aimerais vraiment vous lire. Но есть что-то очень важное, которое я хотел бы для вас прочесть. C'est dans Tite. Это в книге Тит. Tite 1.1. Тит 1.1. Tite 1.1. Тит 1.1. De la part de Paul, serviteur de Dieu et apôtre de Jésus-Christ, j'ai été chargé d'amener ceux que Dieu a choisis à la foi et à la connaissance de la vérité qui est conforme à la piété. Павел, раб Божий, апостол Иисуса Христа, по вере избранных Божьих и познанию истины, относящихся к благочестию, в надежде вечной жизни, которую обещал неизменным в Слове Бог прежде вековых времен. Moi, je suis Paul et je me suis fait donner une job par Seigneur Jésus-Christ. Я Павел, но мне дали работу. Господь мне дал такую работу. Amener ceux que Dieu a choisis, Привести тех, которые Господь избрал. les amener à la foi et à la connaissance de la vérité. Привести их к вере и к познанию истины. Ce qui est conforme à la piété. То, что относится к благочестию. Je vais répéter. Я повторяю. Ce qui est conforme à la piété. То есть это соответствует благочестию. Bon, pourquoi j'insiste là-dessus? Почему я на это делаю большое ударение? Ce qui est conforme à quelque chose, ça veut dire quelque chose qui ne dit pas le contraire, on s'entend. То, что Ça vient ensemble. относится, то, что соответствует, это означает, что между двумя вещами нет различия, так как они соответствуют. Et qu'est-ce que la piété? Что же такое благочестие? La piété, c'est l'amour, Благочестие – это любовь. mais d'une manière bien spéciale. Но это в какое-то специальное направление. L'amour, Любовь, la piété, c'est l'amour dans les mains. любовь – это благочестие, это любовь именно в руках. La piété, ce n'est pas l'amour dans la tête. А благочестие – это не любовь в разуме. La piété, ce n'est pas l'amour dans le cœur. Благочестие – это не любовь в сердце. La piété, c'est l'amour dans les mains. Благочестие – это любовь в руках. Mais qu'est-ce que tu racontes là, Martin? Но что такое, Мартин, что ты мелешь? C'est quoi ça, l'amour dans les mains? Что такое любовь в руках? Ce sont les gestes d'amour que vous faites. Это именно знаки любви, которые вы делаете. Ce sont les actes d'amour que vous faites. Это именно шаги, это конкретные действия любви, которые Ce вы sont les предпринимаете. actions concrètes que vous faites pour transmettre l'amour, pour dire que vous aimez. Это конкретные действия, которые вы совершаете, чтобы передать любовь или же чтобы показать, что вы любите. De fournir une chemise à celui qui n'en a pas. Допустим, вы кому-то дарите рубашку, у него нет рубашки, вы ему дарите рубашку. Je t'avais de vous demander une autre chemise parce que la mienne est tout trempe. Я просто намекаю, что мне нужна другая рубашка, моя уже мокрая.
Ceux qui ont besoin de nourriture ont besoin de votre amour dans les mains. Ci, которые нуждаются в пищу, они нуждаются в вашей любви в руках, то есть показатель. Vous comprenez, ça ne sert pas à grand-chose de leur dire que Dieu les aime s'ils ont le ventre vide. Вы понимаете, что без смысла говорить им, что Бог вас любит, если они голодные. Dans la Bible, la piété, c'est ça. C'est l'amour dans les mains. В Библии вот именно благочестие – это именно любовь, которая доказывается конкретными делами. Qu'est-ce que Dieu a dit? Что же Бог сказал? En fait, c'est Paul qui l'a dit, mais les serviteurs de Dieu. Ну, не Бог прямо сказал, но именно Его слуги. J'ai été chargé d'amener ceux que Dieu a choisis. Павел говорит, что мне просто дали такое поручение привести тех, которых Бог избрал. Mon travail est de les amener à la foi et à la connaissance de la vérité. Моя работа, мое предназначение – это взять их и привести их к тому, что Бог для них приготовил. Ce qui est conforme à l'amour qui est dans les mains. То, что соответствует благочестию, или то, что соответствует любовь, которая доказывается. Et c'est la partie qui manque dans le calvinisme. Вот. Именно эта часть недостает в кальвинизме. Dieu souverain, c'est vrai. Бог суверенный, да. Dieu vous a choisi dès le commencement des temps, c'est vrai. Бог избрал вас от начала века, да. Mais il ne l'a pas fait de n'importe quelle façon. Но Он это не сделал так, как просто, как непонятным образом. Il l'a fait conformément à son amour. Но Он это сделал в соответствии со своей любви. L'amour dans ses mains. Любовь, которая в Его руках. Les actions qu'il a fait ici concrètement pour vous dire qu'il vous aime. Именно конкретными действиями, которые здесь на земле Он совершал, чтобы показать вам, чтобы Он вас любит. Le salut de Jésus-Christ sur la croix. Son sang qui a coulé pour vous sur la croix. C'est ça son geste d'amour. Смерть Иисуса Христа на кресте, Его кровь, которая пролилась на кресте, вот доказательство Его любви. La prédestination n'est pas un immobilisme programmé. Предназначение – это не какой-то механизм, который уже заранее как бы запрограммированный. La prédestination n'est pas de forcer les gens à prendre une décision contre leur gré. Предназначение – это не заставить людей принимать какое-то решение против их воли. J'ai scruté la Bible. Я изучал, я как бы исследовал Библию. Et j'ai regardé les versets qui parlaient du choix qu'on a à faire face au salut. И я посмотрел стихи, которые говорят о том выборе, который мы имеем по отношению к спасению. Il y a beaucoup de versets qui peuvent être contredits par d'autres. Есть много стихов, которые, как бы казалось бы, они могут противоречить. C'est drôle, je ne l'ai pas écrit. Mais il y a un verset que rien ne peut toucher. Но есть один стих, который никто не может отменить. Wow, Dieu est grand. Бог большой, Бог велик. Si je me souviens bien, c'est dans Jean 10. Если я вспоминаю, это в Евангелии от Иоанна, 10 главу. Colin. C'est ça le verset que je n'ai pas écrit. Tannant. C'est lequel? Il parle des brebis, comme quoi il est le pasteur. D'accord? Ah, Jean 10. oui, Jean 10, 17. C'est toi. Désolé. Jean 10, C'était pas 17. ça. Евангелие от Иоанна, 10 глава, стих 17. Ben, vous voyez, c'est la preuve que je suis un homme. Видите, это вот вам доказательство, что я тоже человек. Si ça aurait été ma femme, elle ne se trompe pas, c'est une femme. Знаете, если это моя жена, она никогда не ошибается. Это же жены все такие женщины, не ошибаются. En fait, c'est ce qu'elle me dit. Ну, вообще-то это то, что она говорит. Jean 10, 17. Евангелие от Иоанна, 10 глава, стих 17. Le Père m'aime, parce que je donne ma vie afin de la reprendre. Personne ne me l'ôte,
mais je la donne de moi-même. J'ai le pouvoir de la donner et j'ai le pouvoir de la reprendre. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Иоанна 10, Иоанна 10, 17 стиха. «Потому любит меня Отец мой, Отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. Никто не отнимет ее у меня, но я сам отдаю ее. Имею власть отдать ее, и власть имею опять принять ее. Эту заповедь получил я от Отца моего». La tendance humaine, surtout à la prédestination, c'est d'essayer de prendre des versets et de les confronter à d'autres. Знаете, очень часто люди в этой теме предназначения, они очень часто любят взять одни стихи и их ставить, противопоставлять другими стихами. Mais je vous l'ai dit, la parole est la vérité. Но я вам говорю, что слово – это истина. Et la vérité ne se contredit pas. И истина сама себе не противоречит. Le mensonge, c'est le mensonge, et la vérité, c'est la vérité. Ложь – это ложь, истина – это истина. Il n'y a pas de mensonge dans la vérité. Нету лжи в истине. Est-ce que Dieu a choisi ceux qui allaient être sauvés par lui? Избрал ли Бог тех, которые будут спасены? Oui, la Bible le dit. Да, Библия об этом говорит. Mais il ne faut pas comprendre les versets sans comprendre la pensée de Dieu. Но не нужно просто брать так вслепую стихи, машинально, не понимая мысли Бога. Qu'est-ce que Dieu dit de lui-même? Что же Бог говорит о самом себе? Je suis amour. Он говорит, я есть любовь. Je suis l'amour. Я есть любовь. Je n'ai pas juste de l'amour pour vous autres. Je suis l'amour. Он говорит, у меня нет просто любви. Я сам и есть олицетворение любви. Je suis fabriqué avec ça. Я таким, я полон, это моя сущность. Ça fait partie de moi, je ne peux pas l'enlever. Это часть меня, нас невозможно разъединить. De lire la parole de Dieu, peu importe ce que vous lisez, sans comprendre ça, c'est de ne pas comprendre la parole de Dieu. Когда вы читаете Слово Божие, все, что хотите, читайте Слово Божие. Но если вы не понимаете, что Бог, не понимаете, что Бог есть любовь, тогда вы не понимаете Бога. C'est pas dans 1 Corinthiens 13 qui disait que sans l'amour, je ne suis rien. Это же в 1 Коринфянам 13 главе он говорит, что без любви я ничто. Je me suis posé la question. Я задал себе вопрос. Si moi, j'aurais été Dieu, Вот, был бы я на месте Бога, les choses auraient été pas mal plus simples. вещи были бы намного проще. On a vu tantôt que Dieu était au-dessus du temps, n'est-ce pas? Мы только что читали с вами в начале, что Бог находится над временем. Que ce soit n'importe quelle loi physique, Значит, все физические законы, la gravité, la loi des particules, la lumière, peu importe ce que vous pensez, скорость света, закон Ньютона, сила притяжения, все, что вы думаете, c'est lui qui les a inventés. Он создал их. Le temps aussi a sa mécanique. Даже время подчиняется определенным процессам. C'est juste qu'on ne la comprend pas. Просто C'est une мы loi не physique. понимаем, но есть какие-то законы там, которые есть во времени. Dieu est au-dessus de sa création. Но Бог над своим творением. Si j'aurais été Dieu, j'aurais eu les mêmes pouvoirs que lui, j'aurais vu dans l'avenir. Если бы я был Бог, я бы имел ту же власть, как и Он, я бы видел будущее. J'aurais vu tout ce qui serait passé. Я бы знал все, что будет происходить. Aïe, aïe, aïe. Ай-яй-яй. C'est pas sûr que j'aurais choisi ça. Я уверен, что я бы так не выбрал то, что мы видим. Je crée des anges et ils se rebellent contre moi. Вот, представь себе, вот я сотворил ангелов, и есть часть из них, которые восстали против меня. Je crée l'être humain, il se rebelle contre moi. Вот я создал человека, и он тоже против меня пошел. Colin, je pense que j'aurais pris la feuille, je l'aurais chiffonné, je l'aurais mis dans la poubelle, j'aurais recommencé. И был бы я на место Бога, я бы взял эту бумагу, помял бы эту бумагу, этот проект, который не получился, выкинул бы в мусор, и опять снова бы начал. Pourquoi se donner autant de troubles? Почему зачем себя так мучить? Non, mais écoute, ça aurait été beaucoup plus simple. Это было бы намного проще. De l'harmonie, tout le monde comprend Dieu, c'est tout. Я бы как бы
tak zelbui, żeby все было гармонично, красно, и все бы понимали Бога, и проще было бы. Est-ce que c'est au-dessus de Dieu que de tout recommencer? Как вы думаете, неужели это трудно для Бога все начинать? Avant même que ça commence, Прежде нежели это даже начинает, il a la puissance pour le faire. Он может это делать. S'il veut le faire, il l'aurait fait. Если бы Он захотел, Он бы сделал. Mais malgré le fait qu'il savait qu'est-ce qui allait se passer, Но независимо, но вопреки того, что Он знал, что произойдет, il l'a quand même fait. Он все же сделал. Il savait que les anges allaient tomber. Он знал, что часть ангелов взбунтуются. Est-ce qu'il a privé, sachant cela, les anges de leur libre arbitre? Non. Но при этом Он не лишил им права выбирать, права принимать решения. Est-ce qu'il savait tout ce qui allait arriver avec les hommes? Знал ли Он все, что с людьми произойдет? Bien sûr. Да, конечно. Est-ce qu'il les a privés de leur libre arbitre à cause de ça? Но из-за этого, неужели Он им не дал право выбора или свободу выбора? Non. Нет. C'est tellement important le libre arbitre pour Dieu Это очень важно, свобода выбора для Бога. que même lui se donne le droit d'avoir le libre arbitre. Настолько важно именно сам этот факт свободы выбора, что даже Он сам также имеет свободу выбора. Non, mais on s'entend, je pense que la créature la plus libre de tout l'univers, c'est Dieu. Я думаю, что мы с вами согласны, что самый свободный в своем выборе – это Бог. Et si vous avez d'autres idées, venez me voir. Mais je pense Если вы по-другому думаете, подойдите ко мне, il fait ce пожалуйста. qu'il veut, quand il veut, de la manière qu'il le veut. Он творит все, что хочет, когда хочет, и таким образом, как Он захотел. La liberté fait partie de Dieu. Именно свобода – это часть Бога. N'a-t-il pas créé l'homme à son image? Он же сам сотворил человека по своему образу. Malgré le fait que Dieu a fait tout ce qu'il a fait dans l'histoire, dans le but d'arriver au salut de Jésus-Christ, Но несмотря на то, что Бог совершил, или же сделал для того, чтобы мы могли все-таки прийти к спасению через Христа, tout ce qui s'est passé dans l'Ancien Testament et le Nouveau Testament, c'est pour l'avènement de Jésus-Christ. все, что произошло в Ветхом Завете и часть Нового Завета, это все была подготовка к приходу Иисуса Христа. On s'entend, la volonté de Dieu, c'est que l'homme soit rétabli dans sa relation avec lui à travers le salut de Jésus. Согласимся, что воля Божья – это чтобы человек был восстановлен в своих отношениях с Богом через Иисуса Христа. C'est ce qu'il veut. Это то, что Он хочет. Il a travaillé depuis le début pour ça. Он трудится от начала ради этого. Il ne changera pas d'idée à la dernière minute, Он не поменяет свои мысли в последнюю минуту. n'est-ce pas? Так ли? Не так ли? Et pourtant, Dieu ici Но, несмотря на это, мы здесь видим, se donne encore le droit de changer d'idée. Он, конечно, еще себе дает право менять мысли. Pas parce qu'il va changer d'idée, non. Это не потому, что Он будет менять то, как Он поступит или действует, нет. Ah, il aurait pu garder ça dans ses pensées ou dans son cœur, mais il l'a dit avec sa bouche. Но Он мог бы об этом он мог бы это не прозвучать, не озвучивать. Он мог бы об этом просто думать внутри себя. Но Он озвучил. Parce qu'il veut vous montrer à quel point, pour lui, le libre arbitre est important. Но это все потому, что Он хочет показать вам, как для Него важно, чтобы вы имели право выбора, чтобы право выбора всегда было. Je vais relire Jean 10, Я еще раз прочитаю. 17. Иоанна 10, 17 стих. Le Père m'aime parce que je donne ma vie afin de la reprendre. Потому любит меня Отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. Personne ne me l'ôte, mais je la donne de moi-même. Никто не отнимет ее у меня, но я сам отдаю ее. J'ai le pouvoir de la donner et j'ai le pouvoir de la reprendre. Имею власть отдать ее, и власть имею опять принять ее. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Это заповедь, это указание, это приказание, которое я получил от Отца моего. Il n'y a pas de différence ici. Hein? Jésus-Christ, c'est le Père c'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, c'est Jésus-Christ. Qui est le Père? Et le Père est Jésus-Christ. Il y a juste un Dieu, OK? Тут нет разницы. Отец – это Сын, Сын – это Дух Святой, Дух Святой – это Отец. Это все строится. Тут нет разницы между ними.
sachant très bien qu'est-ce qu'il veut faire, il se laisse quand même le droit de choisir. Зная заранее, что он будет делать, конечно, он опять себе дает выбор это делать. Et ensuite, les gens vont arriver avec n'importe quelle doctrine, ils vont venir me dire à moi И que le потом, libre arbitre n'est pas important pour moi. и потом люди примут там что такое и примут и скажут мне, что свобода выбора это не так важно. Ça veut dire qu'il faudrait jeter aux poubelles tous les versets qui parlent de choix. Значит, если тебе скажут, что свобода выбора это не важно, значит, нам нужно все стихи из Библии, которые говорят о свободе выбора, надо просто их выкинуть из Библии. Vous savez, les êtres humains, pour essayer de comprendre, essaient de mettre les choses dans des boîtes. Знаете, люди, именно человек для того, чтобы понимать, ему иногда проще взять все и вот положить в какую-то коробку. C'est plus facile. Ему легче, когда коробка есть, когда он все понимает. Bon, on va comprendre que Dieu est souverain et choisit pour nous, И мы будем понимать, что Бог, Он суверен, и Он выбирает для нас. ou on va choisir on va décider que nous, c'est nous autres qui choisissons le salut. Или же мы выберем другую альтернативу, что именно мы сами, только мы выбираем. Tout mettre ça dans la même boîte, ce serait compliqué. Знаете, вот и первый вариант, и второй вариант совместить для нашей коробки очень сложно, для нашего разума. Pourtant, ce ne sont pas des choses qui s'opposent. Хотя эти вещи, они друг другу не противоречат. Ce sont des choses qui vont ensemble. Эти вещи, они идут вместе. Je vous ai dit que Dieu n'est pas soumis au temps. Я вам говорю, что Бог вне времени. Dans la parole de Dieu, В Слове Божьем, lorsque Dieu dit qu'il vous choisit, когда Бог говорит, я избираю тебя, c'est parce qu'il sait à l'avance que vous l'avez choisi. это потому, что Он заранее знает, что вы также Его выбрали. Dieu ne vous enlève pas le libre arbitre. Бог не отбирает от вас вашего выбора, свободы. Mais il sait à l'avance qui va être sauvé. Il sait à l'avance qui va le choisir et ceux qui ne le choisiront pas. Но Он заранее знает, кто изберет, кто не изберет. Он знает об этом. Dieu ne choisira pas à votre place. Бог не будет выбирать вместо вас. Ce n'est pas ça la prédestination. Это не есть предназначение. La prédestination ne parle pas de priver l'être humain de son libre arbitre. Предназначение не означает, что у человека нет выбора. La prédestination dit « Je suis souverain et je sais d'avance tout ce qui va se passer. Но наоборот, предназначение говорит о том, что как бы Бог говорит, что я суверенный, я заранее знаю то, что произойдет. » Vous savez, ce qui est le fun, c'est que dans l'Apocalypse, Вы знаете, то, что интересно, это то, что в книге Откровения. il y a un beau livre, il doit être bordé en or avec du cuir de belle qualité. Tous vos noms sont dedans. Знаете, есть там прекрасная книга, в которой все ваши имена. Il sait qui va être sauvé On et il sait знает, qui ne le sera pas. кто спасется и кто не спасется. Au début des temps, il a vu ce livre-là avec tous les noms d'inscrits. В начале времен он уже эту книгу видел с именами записаны внутри. Et il a dit « OK » et il a signé. И он сказал «Окей», и он подписал. Il aurait pu dire « Non, je ne veux pas de ce livre, il y en a juste 47 qui sont sauvés, j'en veux 60. » Et recommencer. Он мог бы сказать «Не, я эту книгу не хочу, потому что там только 47, ну, например, 47, а я хочу, чтобы там было 60». Il aurait pu ne pas accepter ce qui allait se passer, mais de faire complètement d'autres choses. Он мог бы согласиться, он мог бы не согласиться с тем, что произойдет, он мог бы все по-другому делать. Il a vu à l'avance qu'est-ce qui allait se passer. Он заранее, наперед, видит то, что произойдет. Et il a choisi que ce qui allait se passer, c'est ce qu'il allait accepter. Он выбрал, что то, что произойдет, это то, что он принимает. Donc, vous avez été choisi. Таким образом, вы избраны. Vous n'êtes pas les élus de Dieu ou les choisis de Dieu parce que Dieu vous a choisi contre votre gré. Вы не являетесь избранными Бога, потому что Бог избрал вас против вашей воли. La prédestination n'est pas contre le libre arbitre ou contre le choix qu'on a à faire. Предназначение не против свободы выбора, или же также не против того выбора, который вы уже приняли. La prédestination n'est pas là pour vous priver de votre responsabilité devant Dieu. Предназначение не отбирает ответственность человека перед Богом. Elle est là pour vous montrer la responsabilité que lui a. Предназначение показывает вам ответственность Бога по отношению к тому, что Он решил.
Vous savez, la Bible souvent dit « Je suis l'époux, mon Église, c'est l'épouse Знаете, Библия часто говорит, что я жених, или я муж, церковь это жена. Или я жених, церковь это невеста. ». Pour faire un mariage heureux, il faut que les deux disent oui. Знаете, но для того, чтобы брак был счастливым, нужно, чтобы и жених, и невеста оба сказали «да». Se donner tout ce problème-là et d'avoir une personne qui ne veut pas vraiment t'aimer, Знаете, вот такие себе так усложнять жизнь, такими подготовками все. И в конце концов человек, который тебя не любит, ce n'est pas vraiment dans la pensée de Dieu. C'est pas это agréable. это неприятно, это не то, что Бог захотел. C'est beaucoup plus agréable de se marier avec quelqu'un qui nous aime. Это всегда намного приятнее выйти замуж или жениться с тем человеком, который вас любит. Ah, Dieu pourrait tous vous forcer à l'aimer. Ну, знаете, Бог мог бы вас заставить всех любить его. Il n'est pas écrit dans les Proverbes que le cœur des rois est dans la main du Seigneur. Не написано ли в книге притчи, что сердце царя в руке у Господа? Il fait avec ce cœur comme avec les rivières, il les tourne à gauche et à droite. И он делает все, что хочет. Как и реки, он направляет их куда хочет. Et très certainement, pour que son plan arrive, Et ça скорее se peut всего- que dans votre marche, dans votre vie, Dieu vous dirige. И, скорее всего, для того, чтобы Божий план осуществиться в вашей жизни, возможно, чтобы Он вас будет направлять в вашей жизни. Mais Dieu ne le fera pas contre votre libre arbitre. Но даже тогда Бог это не сделает против вашей воли. Regardez ce qui est arrivé à Jonas. Смотрите, что произошло с Ионой. Est-ce qu'il a laissé Jonas prendre des mauvaises décisions? Неужели оставил ли Бог, дал ли Бог возможность Иону принимать неправильные решения? Oui. Да. Est-ce que Jonas a été là où Dieu voulait? Иона был ли Иона там, где Бог хотел? Oui, à la fin, il y a été par son propre vouloir. Да, в конце он там оказался, когда он принял правильное решение. Jonas était prédestiné à aller à Ninive. Но предназначение Иона было оказаться в Ниневе. Est-ce que ça a été contre sa volonté? Non, il l'a fait avec sa volonté. Это было против его воли? Нет, он решил, он принял решение. Это было его решение, его воля. Mais Dieu est souverain et son plan va s'accomplir. Но Бог суверенный, его план исполнится. Le plan de Dieu ici, c'est que les gens soient sauvés à travers le sang de Jésus-Christ. План Бога здесь, чтобы люди были спасены через кровь Иисуса Христа. Le Dieu offre la possibilité aux gens de se convertir et d'être sauvés. Бог дает возможность людям обратиться или же, как мы говорим, покаяться. Il sait tellement les choses à l'avance. Il le sait avant votre naissance que vous allez naître. Он знает об Chrétien ou этом, non. даже до вашего рождения. Он знает об этом. Vous savez, et ça c'est la deuxième partie de ma prêche qui va se passer dimanche prochain, parce que j'ai trop de choses à dire. Вот вы знаете, вот, это уже вторая часть моей проповеди, которая будет в следующее воскресенье. La prédestination touche beaucoup le salut et la prochaine fois, on va voir concrètement comment la prédestination touche notre salut. Вот. Предназначение имеет непосредственное отношение к нашему спасению. И в следующий раз как раз мы посмотрим эту тему. Mais cette semaine, je vais vous laisser avec quelque chose d'important pour réfléchir. Но эту неделю я вам оставлю такую мысль, очень важную, чтобы вы могли задуматься над этим. Un serpent ne se transforme pas en aigle pour aller par-dessus une rivière. Змея не превращается в орла для того, чтобы перебраться на другую сторону реки. Un aigle ne se transforme pas en grenouille parce qu'il trouve que les étangs sont romantiques et de sauter d'un nénuphar à l'autre, ça a de l'air beau. Точно так же орел тоже не превращается в лягушку, потому что думает, о, лягушка приятно, он там в воде купается, валяется. Он тоже так не делает. Une souris ne se transforme pas en sa force. Мышь не превращается в быка, потому что он видит, о, бык такой сильный, я тоже хочу быть как он. Si vous êtes né souris, vous allez mourir souris. Если вы родились мышей, вы, скорее всего, умрете мышей. Si vous êtes un aigle, vous allez mourir aigle. Если вы орел, вы умрете орлом. Vous ne changez pas votre nature. Vous naissez avec votre nature. Вы не меняете свою сущность, вы рождаетесь с этой сущностью. Il y a des boucs, il y a des brebis.
Il y a des boucs, il y a des brebis. Есть овцы и есть козлы. Il y a des sauvés, il y a des non-sauvés. Есть спасенные и есть не спасенные. Vous savez quoi? Depuis que vous êtes nés, vous знаете, êtes des brebis. С того, как вы родились, вы уже овцы. Parce que sinon, vous n'auriez pas entendu la voix de votre pasteur qui vous appelle. Если бы не так, то вы бы не услышали голос вашего пастуха, который звал вас. Pour entendre la voix du pasteur, il faut être une brebis. Для того, чтобы услышать голос пастуха, нужно быть овцой. Pas d'en devenir une, être une brebis. Pas? Vous n'êtes pas à devenir une brebis. Il faut être une brebis déjà pour entendre et reconnaître la voix du pasteur. Вам не нужно стать, вы рождаетесь, вам нужно уже быть овцой, чтобы смочь услышать то, что пастух говорит. Donc ceux qui sont sauvés sont déjà des brebis à la naissance. Значит, те, которые спасены, они уже в каком-то смысле являются овцами в рождении. Est-ce que Dieu fait le choix à votre place? Non. Но Бог выбирает ли вместо вас? Нет. Mais Dieu sait à l'avance votre choix. Но Бог заранее знает о вашем выборе. La semaine prochaine, nous allons voir le salut. Следующей неделе мы увидим спасение. Это очень важно. Comment le salut est touché par la prédestination et quelles sont toutes les mécaniques du salut. J'ai même appris beaucoup de choses. Какое отношение, какие есть взаимосвязи между предназначением и спасением? Je veux juste finir en étant sûr et certain que vous compreniez bien. Le Seigneur Jésus-Christ ne vous impose pas un choix. Я заканчиваю, хочу быть уверенным, что вы правильно поняли. Я хочу, чтобы вы знали, что Господь Иисус, Он вас не приказывает спасение. La prédestination ne parle pas de vous. Предназначение не говорит о вас. La prédestination parle de lui. Предназначение говорит о Боге. Il parle de sa souveraineté. Оно говорит о Его суверенности. Il parle du fait qu'il connaît absolument tout à l'avance. Предназначение говорит о том, что Бог заранее все знает. La prédestination parle du fait que Dieu a accepté ce qui se passe présentement. Предназначение говорит о том, что Бог согласился с тем, что происходит. Mais cela ne vous enlève pas la responsabilité de le choisir. Но это не отнимает от вас или от человека ответственность выбрать его. Bon, je vous laisse à réfléchir avant dimanche prochain. Я вас оставляю, чтобы вы задумались на следующее воскресенье. Je sais que ce n'est pas facile comme doctrine. Я знаю, что это не просто как доктрина. Il y en a plusieurs d'entre vous qui vont avoir eu des questions. Si vous voulez poser des questions à la sortie, je suis libre. Если, возможно, у вас некоторых из вас возникли вопросы, но если у вас есть вопросы, пожалуйста, после этого служения я здесь, подойдите, мы пообщаемся. Ou à Prisque ou à n'importe quel ancien. Là, или ко мне, или к пастору, или к любому je suis en train de te donner de la job. Là. C'est bien, prends. Я забираю твою работу. Mais c'est quelque chose d'important à comprendre pour que vous compreniez la nature de Dieu. Это что-то очень важное. Важно, чтобы вы понимали именно как сущность нашего Бога. Et pour comprendre la nature de votre salut. И также понимать именно сущность спасения. C'est ce qui nous touche le plus personnellement, n'est-ce pas? Потому что то, что именно к нам, это к спасению. La prédestination, c'est l'amour de Dieu dans les mains. Предназначение – это есть любовь Бога в руках. Maintenant, Prisque, est-ce que tu veux tout de suite faire l'annonce que tu avais à faire? Ou tu veux que ça se fasse après les offrandes? Après? Pas de problème. Je vais laisser votre cerveau tranquille présentement. Je vais amener les offrandes. Я сейчас оставлю ваш мозг немножко спокойным и буду говорить о пожертвованиях. Бог благ. Vous savez ce qui est le fun? Вы знаете, что хорошее? C'est que cette table-là, elle a quand même un certain poids. Что даже этот столик какой-то вес имеет.
Mais quand on va la déplacer tantôt, elle va être encore plus pesante. No kada hivyo atadvinia isho tiajelei stanit. Les offrandes. Pożertowanie. Bien sûr, elles sont importantes parce que nous vivons ici, dans ce siècle. Конечно же, они важны, потому что мы живем здесь, в этом веке, в этом мире. Et nous avons besoin du local, nous avons besoin d'électricité, Нам nous нужно avons besoin de помещение, téléphone. свет, телефон. Et cet argent-là va aussi servir, Эти финансы Dieu. также служат Богу. que ce soit pour l'évangélisation, que ce soit pour tous les services Для ici qu'on проповеди a pour les frères et Евангелия les или sœurs. же для все служения, которые мы делаем для братьев и сестер. Il ne s'agit que de redonner ce que Dieu vous donne déjà. Тут речь очень просто. Это просто отдать то, что Бог вам и так дает. Nous allons maintenant prier pour les offrandes. Il y a une grande boîte ici, c'est pour l'Église. Мы будем молиться за пожертвование. Тут есть такой красный, это для церкви. Et la petite boîte, c'est pour aider les gens en Ukraine. И то, что маленькое, это чтобы помочь людям, которые с Украины. Alors prions, mes frères. Помолимся. Seigneur Christ, mon Dieu, mon Seigneur, mon Господь roi, Иисус, Бог merci. мой, Царь мой, спасибо. Seigneur, la prédestination est quelque chose de très important. Господь, предназначение это что-то очень важное. On la voit partout à travers ta parole. Мы видим это везде в Твоем Слове. Ta parole ne peut pas s'opposer l'une contre l'autre. Твое Слово не противоречит самого себя. On ne peut pas utiliser des versets l'un contre l'autre Мы не можем использовать стихи один против другого, parce que ta parole est la vérité. потому что Твое Слово есть истина. Il n'y a pas plusieurs petites boîtes. Нету множества таких маленьких коробки, Les boîtes ne peuvent te contenir. потому что коробки не могут содержать Бога. La prédestination, c'est toi, Seigneur. C'est ton plan. C'est ta volonté pour nous. Предназначение это Ты, Господь, это Твоя воля для нас. À travers ton amour. Через Твою любовь. Et cet amour, Seigneur Dieu, c'est que tous parviennent à la connaissance du Seigneur Jésus-Christ et soient sauvés à travers son И sang. это любовь, чтобы все пришли к спасению, к познанию Иисуса Христа и были спасены через веру. Ta parole dit qu'on a été élus et choisis dès le commencement des temps. Твое Слово, Господь, говорит, что мы избраны, мы от начала мира. Merci, Seigneur Christ, d'être venu nous voir, Спасибо, Господь, что Ты посетил нас. de nous avoir montré ton salut, Ты показал нам Твое спасение. de nous avoir appelés à travers le voile. Ты показал нам через завесу. Merci, Seigneur, d'être notre pasteur, Спасибо, что Ты наш пастырь. de nous attirer à toi. Ты приближаешься, Ты влечешь нас к себе. Merci, Seigneur Christ, pour ton salut incroyable. Спасибо, Господь, за Твое просто невероятное спасение. Merci pour ta parole, ta Bible, ta vérité. Спасибо за Твое Слово, за Твою истину. Merci, Christ, mon Dieu, mon roi, pour Спасибо, cette Господь, мой Église. Царь, мой Бог. Merci pour cette Église, merci pour son pasteur, merci Спасибо pour за ses церковь, anciens. спасибо за пастора, спасибо за совет церкви. Et mets ta main, Seigneur, sur tous les frères et les sœurs qui ont entendu cet enseignement. Пусть Твоя рука будет над каждым братом, каждой сестрой, которые услышали сегодняшнее учение. Seigneur, ce n'est pas moi qui enseigne, c'est toi. Господь, это не я, который учу, это Ты учишь. C'est l'Esprit Saint qui est à l'intérieur de chaque élu qui enseigne les élus. Это Дух Святой, который находится в каждом избранном, который учит избранных. Travaille dans leur cœur, Seigneur Dieu. Боже, работа в его сердце, Господь. Montre-leur, Seigneur, qu'ils ne sont pas dans un destin figé, mais qu'ils sont dans ton amour. Покажи им, Господь, что они не находятся в каком-то такой судьбе, которая уже разграничена. Merci, Seigneur Christ, pour ce beau dimanche. Спасибо, Господь, за это прекрасное воскресенье. Merci, Seigneur, encore une fois, pour Спасибо, ta Господь. parole et ton amour. За Твое Слово и за Твою любовь. Merci, Seigneur. Amen. Спасибо, Господь. Аминь. Bon, on a une annonce de la part de Prisque. У меня есть объявление, поэтому, пожалуйста, у кого есть пожертвования, вы можете жертвовать. Также напоминаем, что вы это можете делать онлайн, то есть интеракт.
Если вы не знаете, что такое интеракт, как это делать, приходите к любому из совета церкви, они вам покажут, как это делать, и очень просто. Это очень просто. Прямо из банка, вы переплатите, по телефону можно это сделать. Merci, mon frère. J'avais complètement oublié. Il y a les enveloppes ici, mais bien sûr, on peut le faire par Internet, par Interact. Да, D'ailleurs, c'est ce que je fais toutes les semaines. Je trouve мы это ça можем pratique. делать через интеракт, поэтому это то, что я делаю обычно, просто через интеракт я просто жертвую. Ah, la technologie, c'est fantastique. Технология это хорошо. Merci beaucoup. Слава Богу. Ah, la musique, c'est bien. Oh, il s'en vient, il s'en vient. Il prend son temps, il est calme. Est-ce que tu veux que je te prête mon micro à moi? OK. Merci, frères et sœurs. Bonne semaine. Et la semaine prochaine, c'est important. Слава Богу, слава Gloire à Богу. Dieu, gloire à Dieu. Добрый день, святые Божьи люди. Bonjour, bien-aimés. Бог благ, Dieu est bon. и Он с нами. Il Аминь. est avec nous. Amen. Спасибо, брат Мартин, за слово. Merci le frère Martin pour la parole. Это слово, поверьте, оно непростое учение. Comprenez-moi que cette parole n'est pas un enseignement simple. Это сложное учение. C'est un enseignement qui Знаете, он попытался донести так, как он понимает, но это непросто. il a essayé de transmettre comme il comprend, mais c'est pas facile. Аминь. Это Аминь. важно. C'est Мне очень important. нравятся две вещи, чтобы вы знали. J'aime deux choses, j'aimerais que nous le sachions. Воля Божья La volonté de Dieu, – это спасение. c'est le salut. Но для спасения Pour le salut, есть твоя ответственность. il y a ta responsabilité. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что Библия говорит, что Бог хочет, чтобы люди спаслись и достигли познания истины. Et la Bible dit que Dieu veut que les gens soient sauvés, qu'ils puissent atteindre la connaissance de la vérité. Он хочет. Il veut, Он хочет. il veut, Он хочет. il veut. Он не делает, он хочет. Il ne fait pas, mais il veut. Кто будет делать? Qui va le faire? Ты? C'est Я? toi, c'est moi. Выбор твой. C'est ton choix. Аминь. Но он Amen. хочет. Mais lui, il veut. Но выбираешь ты. Mais c'est toi qui fais le choix. И ответственность за выбор Et la responsabilité du choix, твою. c'est toi qui l'as. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. И Alléluia. я вышел для чего? Je suis sorti pourquoi? Потому что я хочу, чтобы мы молились за одного человека, J'aimerais que nous prions pour une personne. за нашу маму. C'est pour notre maman. Она уезжает не в это воскресенье, она уезжает в следующее воскресенье. Elle repart le dimanche prochain. Вот. Но мы хотим, чтобы сегодня мы благословили. Et nous voulons qu'aujourd'hui nous la bénissons. В воскресенье следующее она будет еще здесь. Et le dimanche prochain, elle sera encore ici Потом avec будет у nous. тебя желание ее благословить. Свободный выбор у тебя будет. Si tu as le désir de la bénir, tu as ton choix, tu peux le faire. В следующее воскресенье. Le prochain dimanche. Но мы будем как церковь молиться за нее сегодня. Mais comme église, nous allons prier pour elle Поэтому я позову, aujourd'hui. чтобы мама могла выйти. Voilà pourquoi je vais appeler maman qu'elle puisse sortir. Мама, s'il vous plaît, vous venir. Это мама нашего брата Шарлеман C'est и la mère de нашей notre сестры frère Натальи. Charlemagne et la sœur Natalia. Это их мама. C'est leur maman. Это тоже наша мама. C'est aussi notre maman. Это также моя мама. C'est aussi ma maman. Так как Шарлеман, он и мой брат во Христе, и мой брат больше, чем друг. Et c'est comme le frère Charlemagne, c'est mon frère en Christ. Il est plus que le frère qu'on est ensemble. Поэтому это тоже как моя мама. Voilà pourquoi c'est aussi comme ma mère. У меня нет мамы уже, Je n'ai plus de maman. та, которая родила меня. Celle qui m'a mise au monde, Она умерла в прошлом году. elle est décédée l'année passée. Но у меня есть другая мама, которая меня воспитала, потому что они с отцом развелись. Et j'ai une autre maman qui m'a éduqué parce que mon père était divorcé avec ma И mère. они развелись, когда мне был год. Et ils se sont divorcés quand j'avais une année. Точнее, 9 месяцев. Ça dit bien dit, j'avais 9 mois. Поэтому мне больше воспитала моя мама, меня больше воспитала, которая меня воспитала. Et voilà pourquoi c'est la deuxième épouse de mon père qui m'a plus éduqué. Но отношения с мамой, которая меня родила, тоже всегда были хорошими. И с моей мамой, которая меня воспитала, и с отцом, как бы отношения всегда были хорошие, нормальные. То есть. J'ai toujours eu de bonnes relations avec les deux mamans. И между ними тоже хорошие отношения всегда были. Et entre elles, il y avait aussi une bonne relation. Сложная семья, да? Сложно все понимать, но так бывает. C'est difficile à comprendre, mais ça arrive que ça se passe comme Поэтому ça. для меня приятно вот обнять так маму. Voilà pourquoi c'est important pour c'est agréable pour moi d'embrasser maman comme ça. И там меня тоже где-то куда-то возвращает. Il y a quelque chose ça me ramène quelque part.
Kada mujechuswa što mama rядом. Quand je peux sentir que maman est à côté. Поэтому говорю, драгоценные братья и сестры, Voilà pourquoi je dis, bien-aimés, frères et sœurs, пользуюсь этим моментом, просто напоминаю вам, что благословляйте родителей, пока они живы. et je profite de cette occasion pour vous dire de bénir vos parents tant qu'ils sont encore en vie. Любите их, когда они с вами. Aimez-le quand ils sont encore avec vous. Ну, все, что вы можете делать для них, делайте. Ну, делайте. Tout ce que vous pouvez faire pour eux, faites-le pendant qu'ils sont encore en vie. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important. Мамы это благословение. Maman, c'est une bénédiction. Папе это благословение. Papa, c'est une bénédiction. Да, даже если они далеко, Même s'ils sont loin, поделись тем, что у тебя есть. vous pouvez partager le peu que vous avez avec. Отделись чуть-чуть. Partagez le peu que vous avez. Отправь. Envoyez. Пусть пока мама, пока папа живой, он кушает из твоего Pote. твоего пота, пусть он, ну, кушает, да, из твоего пота, да? Ну, вы понимаете, что я хочу сказать. Чтобы он, ну, почувствовал твой труд. Et que tant que ton père et ta mère ont vie, envoie quelque chose pour qu'ils puissent manger de la sueur de ton travail, de ton front. Amen. Amen. Это важно. C'est important. Благословляйте родителей. Bénissez les parents. Цените их. Et il faut les honorer. Какими бы они ни были. Peu importe Какими quels ils бы sont. они ни были. Peu importe ils sont qui. Они наши родители. Ce sont nos parents. Они наши родители. Ce sont nos parents. Сейте в них. Vous devez s'aimer en eux. Сеете в них. S'aimer en eux. Сеете в них. S'aimer en eux. Пусть он, папа или мама сядет, купит себе сок, попьет, говорит, это мой сын, мне передал. Que papa, que maman s'assoient, puissent acheter le jus, qu'ils puissent boire pour dire que ça c'est mon fils qui a envoyé. Пусть это моя дочь мне отправила. Qu'ils disent que c'est ma fille qui a envoyé. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Знаете, есть иногда вещи, я не знаю, просто скажу. Vous savez, souvent il y a des choses, je ne sais pas, mais je veux juste partager. Иногда я сижу, Parfois je suis assis, какая-то ситуация, il y a une situation, и я думаю, что тот день я бы, je me rappelle ce jour, j'aurais bien, я мог бы эту сумму отправить маму. Ну, je pouvais envoyer cette somme à ma mère. но ее уже нет. Mais elle n'est plus avec nous. А эта сумма, она мне еще появилась. Et cette somme, je l'ai encore avec moi. Тогда она была у меня, я не знала. Сейчас она появилась, но маме уже нет. En ce temps, j'avais cette somme, mais là j'en ai. Mais la maman n'est plus là pour envoyer. Я оно не запрограммировано, просто я Je n'ai pas planifié de partager cela, просто делюсь сердцем просто. mais je partage avec mon cœur. Заботьтесь о родителях. Occupez-vous de vos parents. Заметишь, но хочешь поделиться, но мне там самому тут нужно, самому надо купить. Отправь. Même si tu as quelque chose en plus, tu as des besoins. Essaie un peu de partager, Дай. envoie, donne. Успеешь еще. Tu auras encore le temps de faire ce que tu veux faire. Заработаешь еще. Tu vas encore travailler, tu vas travailler toujours. Помоги. Aide. Помоги. Aide. Служи. Sers. Отдай. Donne. Давайте встанем. Все вместе. Mettez-vous debout. Слава Богу. Gloire à Dieu. Это наша мама. C'est notre moment. Помолимся за нее. Nous allons prier pour elle. Молясь за нее, мы молимся за все мамы наших. En priant pour elle, nous prions pour toutes nos mamans, За наших родителей. pour nos parents, За наших папы, мамы. pour nos papas, pour nos mamans. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за нашу маму. pour notre maman. Она здесь с нами. Elle est avec nous ici. Она провела все это время с нами Elle a здесь. passé tout ce temps avec nous ici. Господь, я благодарю Тебя Seigneur, je te remercie за ту мудрость, которая в ней есть. pour la sagesse qui est en elle.
Na sama mjeri потому что я знаю, что она очень мудрая. Parce que je sais qu'elle est très sage. Как женщина, она очень мудрая. Comme une femme, elle est sage. Как человек, она очень добрый человек. Comme une personne, c'est une personne gentille. Она воспитала многих детей. Et elle a éduqué beaucoup d'enfants. Не только те, которые она родила сама. Pas seulement les enfants biologiques qu'elle a eus. Она воспитала многих, Elle a éduqué beaucoup которые просто приходили к ней в дом, qui venaient chez elle à la которые maison, жили в ее доме. qui vivaient dans sa Она maison. кормила, давала советы, Elle a она donné просто la воспитывала их всех. Elle a nourri, elle a donné des conseils, И elle a она не éduqué. делала различия, Elle n'a jamais fait de différence. потому что все дети были как дети Parce que ее. tous les enfants étaient comme ses enfants. Спасибо, Господь, за ее жизнь. Merci Seigneur pour sa vie. Спасибо за ее сердце, Merci pour son cœur. за ее мудрость. Merci pour sa И sagesse. Господь Бог, Et Seigneur что мы Dieu, можем просить для qu'est-ce que нее? nous pouvons demander pour elle? Продлевай лета ее, Nous Господь. demandons que tu puisses allonger ses séjours sur la terre. Продлевай лета ее, Господи Боже. Allonge les années de vie. Даруй ей sur terre. здоровье. Donne-la la santé. Даруй ей крепость. Donne-la la force. Даруй ей возможность, Боже, всегда служить Тебе. Donne-la toujours la possibilité de te servir. Чтобы она продолжала быть таким добрым, прекрасным и отзывчивым Qu'elle человеком. continue à être comme elle, une bonne personne, une personne qui répond aux besoins des autres. Чтобы, Боже, множество, и мы, Господь, и я, Боже, мы могли пить от ее мудрости. Et que la multitude, et moi et d'autres, puissent prendre de cette sagesse, boire de cette sagesse. Господи, спасибо Тебе. Seigneur, nous te Мы remercions. говорим защита Божья на ее жизнь. Nous déclarons la protection de Dieu sur sa vie. Безопасность Божья. Nous déclarons la sécurité de Dieu, Охрана Божья. la protection de И Dieu. всякое орудие врага, сатаны, направленное против нее, мы говорим, да не сбудется. Toute arme de l'ennemi de Satan qui est forgée contre elle n'aura aucun effet sur elle. Мы говорим, что все, что дьявол планирует против нее, мы прямо сейчас аннулируем. Et nous annulons tout ce que le diable planifie ou bien Satan planifie contre elle. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы покрываем ее Твоей кровью, Nous la couvrons par ton sang. защитой и безопасностью. La protection et ta sécurité. Пусть она станет невидимым для противника, для врага, Qu'elle soit invisible pour l'ennemi. для всякого колдовства, Pour tous ceux qui sont en train de parler contre sa vie. для колдовства. Pour ceux qui veulent ensorceler. Во имя Иисуса Христа Au nom de Jésus. мы разрушаем всякое воздействие колдовства против нее, против ее судьбы, против ее имущества, против ее имени. Nous détruisons toutes les actions de la sorcellerie contre elle, contre tout ce qu'elle possède. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Она Божий ребенок. Elle est l'enfant de Она Dieu. Божье дитё. Elle est l'enfant de И Dieu. она ходит под покровом, под покровительством Бога. Elle marche sous la protection de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем ее. Nous la bénissons. И через нее, Боже, мы благословляем, Боже, всех детей, которые она родила и которые она воспитала. Au travers d'elle, nous bénissons tous les enfants qu'elle a mis au monde, que les enfants qu'elle a éduqués. И все ее наследие да будет благословено. Et tous ces héritiers doivent être bénis. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. И у нас Gloire à есть Dieu. такой маленький подарок. Nous avons для un вас. petit cadeau pour toi, maman. Mama, Nzambe apambola yo. Maman, d'abord, c'est Gaspard. Toaki na vrai elengi ebele toaki olaki na biso awa. Et moi, au rad bul shoti snam bul здесь. Tango nyonso olaki na biso awa. Все время ты был с нами здесь. Et upesaki nga ba conseil ebele. Ты мне дал много советов. Nayebi yango. Я знаю, И nayoki yango. и я услышал. Et tokosala manso tokosala Мы сделаем все то, что мы можем делать, po to zalaka toujours na paix. что у нас всегда был мир. Napesi yo vraiment merci ebele po na mwana na yo botaki eza moninga na nga vrai moninga na nga. Я говорю тебе большое спасибо за твой сын, потому что это очень мой близкий друг. Po na ngai Для меня, tango namonaki yo namonaki ko mama na nga pe ayakaki awa. когда видя тебя, я увидел, что моя мама тоже приехала сюда. Nayaki elengi emile. У меня была Elengi очень mingi. большая радость. Nzambe apambola mo. Да благодаря Господь. Merci. Спасибо.
natosi matondo mingi ya благодарю Господь ndenge boyambi nga na eglise oyo за то, что в этой церковь вы меня приняли. mfuko ya solo nalobi mwana na ngai na eglise ana И на самом деле я очень рад увидеть, что моего сына, он ходит в эту церковь. ntango azwaki У него есть церковь. ntango ye azwaki mpasi awa Когда у него были трудности, когда были проблемы здесь, когда возникли проблемы, которые мы знаем, naye koloba na papa na bango komona mpasi te mwana kuna aye moko te я говорил его отцу, что сильно не переживай, я знаю, что твой сын там, он не один. ase eglise na bango Твой сын там не один, потому что церковь, в которой он посещает, когда я туда приезжаю, ntango nakenda kuna bali uni они очень вместе, они едины, они просто дружны. nasepele mingi papa na marche eleki na esika oyo Я очень рад всем, что просто я видел здесь. no bosuteni mpe mwana na ngai То, как вы поддержали моего сына, когда ему было в этой ситуации, tona jonsi merci pa nzambe я говорю спасибо Господу. tokontinue kaka ndenge wana eglise oyo ezali eglise ezoyamba bato Продолжать таким образом, потому что эта церковь, которая вижу, которая умеет принимать людей. nzambe akopambole asi kopambola eglise oyo ekoyelakela mosika na nkombo na yesu Бог благословит эту церковь, Он будет благословить церковь, пойдет далеко во имя Иисуса. merci Спасибо. merci mpona ndenge boyambi ngai na tosi vraiment matondo pa nzambe Спасибо за то, как вы приняли меня. Я благодарю Господа за это. Ну, я только сказал, если ты хочешь, я знаю, что она может не говорить, не говорить. Я говорю, ты можешь, будь свободен говорить, что ты хочешь. ya problème te mwasi na lekola yiboye aye mwasi moko malamu nga moko navandi na ye na ye moni ye aya mwasi malamu oyo nzambe atindi mwana ngai Она просто, я говорю, ну, она мне говорит, ты можешь говорить. Я сказал, ты можешь говорить. Она говорит, по поводу его жены, я знаю, это, я жил с ней, живу с ней. Я рад, что у моего сына очень хорошая жена сейчас, Наталья. eli mwasi malamu antuka Очень хорошая жена, на самом деле. nzambe apambola ye Пусть Бог благословит вас. Аминь. Слава Богу, пожалуйста. Аллилуйя, слава Богу. Слава Богу, братья и сестры. Наше собрание подошло к концу. Следующее воскресенье у нас будет богослужение. Но напоминаю, что здесь по пятницам у нас молитвы. Дорогие, просто на самом деле, скажет на микрофон, на фото скажет вообще, просто он настолько тебя любит, что 2 микрофона, Боже мой, как скажет, ну вот человек, который любит микрофон, у него аж 2 микрофона. Ой, Господи. Поэтому, пожалуйста, я вас приглашаю на молитву по пятницам с 7 до 8. Приходите. Это сейчас лето, зима. Ну, если возможно, приходи, пожалуйста. Это очень хорошо. Это очень важно. Мы вместе как церковь могли молиться. Аминь. Поэтому добро пожаловать на молитву по пятницам с 7 до 9. Мы будем в эту пятницу. С 7 до 8, пожалуйста. С 7 до 8. Мы будем здесь в эту пятницу. Аминь. Nous serons ici Пусть Бог вас благословит. pour ce vendredi de С 19h à миром 20h. Божьим, пусть благодать Avec la нашего paix du Господа Christ. Иисуса Христа, Que la grâce общение de notre Духа Seigneur Святого et la и communion любовь du Бога Saint-Esprit Отца будет со всеми нами. et l'amour Я de Dieu благословляю soit всю avec вашу vous. неделю. Je bénis toute votre semaine. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, субботу и воскресенье благословляю. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, Пусть vendredi небеса et откроются dimanche. над вами. Que le ciel soit ouvert Пусть sur vous. благоволение Божье сопровождает каждого из вас. Que la grâce de Dieu accompagne chacun d'entre vous. Благоволение Божье в жизни каждого из La вас. grâce de Dieu dans Пусть la vie de двери chacun d'entre открываются. vous. Que les portes soient ouvertes. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Я Jésus-Christ. провозглашаю здоровье в вашей Je жизни. déclare la santé dans votre Здоровье vie. в вашей La жизни. santé dans votre Здоровье в вашей La жизни. santé dans В votre ваших vie. домах. Dans vos В maisons. ваших семьях. Dans vos familles. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Защита и безопасность La Божья. protection et la На всяком sécurité месте. dans tout И во endroit всякое время. et en tout temps. Аминь. Amen. С миром Божьим. Avec la paix du Christ. Аллилуйя. Alléluia.